мы поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови, вечный зов добра и света, вечный зов родной земли.
Праздником. Thank you.
Самые стойкие! Ура! Породно одного линейного дистанции. Первая рота прямо. Остальные набра. Оп! Равнение набрало. Шагом. Марш! Thank you.
я держать уже не смогу. Буде. Вот мы прямо около, на вечном огне и стоим. Да. Мы просим почетный президиум и ветеранов пройти к монументу славы «Вечный огонь» для возложения цветов памяти о погибших годы Великой Отечественной войны. Уважаемые мальтищенцы и гости городского округа, просим пропустить ветеранов к монументу славы «Вечный огонь». Это их почетное право первыми возложить цветы в память о погибших, в память о великой победе, в память о героизме тех, кто, не жалея своей жизни, добывал нам мир на земле. Память о тех, кто в холодные годы и зимой, и летом, и в стужу, и в жару воевал с фашистской Германией. Память о тех, кто не доедал. Память о тех, кто с отвагой в сердце шел с пистолетом на танк. Память о тех, кто всего лишь ротой задерживал фашистские дивизии в ключевых точках Великой Отечественной войны. Память о тех, кто защищал своей жизнью и кровью каждый клочок каждого советского города. Память о тех, кому мы обязаны сегодняшним миром. Не запомните всех бросить, да. Но закон их сердцем я приемлю, ведь сраженный пулею солдат закрывает телом свою землю. Мир живет листвою мирных дней, но свежа великая утрата, и навечно с родиной своей жить остались подвиги солдата. Обелиски, память о войне, наша гордость, скорбь, совет и сила, и сегодня в мирной тишине им земля всю нежность подарила. Дорогие мытищенцы и гости городского округа Мытищи, сейчас происходит возложение цветов у монумента Вечного огня. И первыми это право, почетное право, возлагают цветы ветеранам. Thank you.
вечные войны, честь памяти наших предков и прадедов, наших отцов и матерей, честь памяти всех тех, кто сделал поддержку. Через 15 минут
начнется праздничный концерт. У дворца культуры Яуза все желающие могут попробовать солдатскую кашу, парки, под песен, под баян и литературные чтения. На центральной площади вас ждет выставка военной техники, мастер-классы, а также праздничная ярмарка «Самопад». И еще, уважаемые мальчишницы, абсолютно всех мы ждем 21.30 на праздничный салют на набережной реки Яуза и здесь, на площади перед дворцом культуры Яуза. И буквально через 15 минут здесь, на этой площади, начнется праздничный концерт, посвященный Великой Победе 74-й годовщине. Уважаемые ветераны, посмотрите, пожалуйста, на свои награды. Кто-то из вас потерял медаль ветерана труда за долголетний и добросовестный труд. Кто обнаружит пропажу, подходите, пожалуйста, к главному входу Дома культуры Яуза, а именно к шатру, техническому зеленому шатру. Расслабь, и на три откроет. Раз, два, три. Выйти не сюда. Смотрите, подождите. Сначала будет внизу. Подождите. Мальчики, девочки. Смотрите на меня. Ну пойдем, Данил. Давайте, сюда я вас хлопаю. Так, вот у нас подойдите, пожалуйста, к своим кухням, вас ищут вашу руку. Елисей, ну пойдешь там колючие? Я не смогу тебя поймать. Держимся. А где? Вон они, посмотрите. Я их на видео хочу немножко посмотреть. Где они?
Дорогие логичницы, итак, сегодня на территории округа проводится праздничное мероприятие. На набережной реки Яуза вы сможете поучаствовать в акции «Голос мира» памятью всех, кто отдал свою жизнь за нашу родину. Также проходят мастер-классы по декоративно-прикладному искусству на площади Дворца культуры Яуза. Буквально через 5 минут стартует праздничный концерт, посвященный 74-й годовщине Великой Победе Советского Союза над фашистской Германией. Также у Дворца культуры Яуза все желающие смогут попробовать солдатскую машину, а в парке песни под баян и литературное чтение. Эмма Самуиловна Казакова, вас ждет ваш супруг у полевых ужин. Елена Владимировна Лядова, вас также ждут ваша внучка и дочка полевых кухонь. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.